Праздником. Я вам приказывал никому не хворать, не болеть, беречь себя, своих родных. И чтобы всегда были здоровы. Вот за это и выпьем. <связывайте> ну, да. ну, с праздником. ура, ура, ура! Ура! Как говорится, ура. Серег, а, ну, там Вы уже кто-то тянулся, свой пошло Либо передавай. Смотри, он Я думал, Он управляет да, процесс. А ты что не пьешь? Да, да, да Ародром, ародром насад. Тому що ці традиції підтримувались завжди. Ну, ви пам'ятаєте, що раніше такі були свята, які в цей день, присвячені да? від І, і парашютисти стрибали, і самоліти літали, да. і коли був наш переснеком Іван Тимахевичем. Даже э, прилетал в Су-27, по-моему, крутил, что там пилот. Да, да, вертолеты, ж, смотрите, Ми-6 прилетал, э, и Ми-26. Вот товарищ прилетал, Ми-26. Ми <laughs> да. Вот, э, понимаете, действительно был, было связано. <laughs> Город э, знал, что святкуя авиация в день авиации. Это очень приятно. На жаль, сейчас э, мы, мабуть, больше <laughs> Ну, так, можно я перейду на такую мову, я пусть непонятно. Я, я, не, не собственно, собственно. Непонятно, я буду на, на, на свою ну, на нашу мову. Да. Да. Ну да. и получается, что мы сейчас встречаемся в меньших количествах, но тем не менее эту традицию надо поддерживать. И, наверное, наши дети, внуки тоже должны знать, что такое день в нашей жизни, авиатор существовал и он будет существовать пусть в другие, как говорится, может быть времена может быть, но авиатор есть авиатор это сильная нация сильная стать в основном мужская конечно отборные так сказать бойцы мужчины потому что требовалось и здоровье чтобы было крепкое и как говорится и образование соответствующее было то есть глупых не держали. Вот, все умные, все здоровые, все сильные. Это очень радостно, очень приятно. Оставайтесь такими же, кто с нами не присутствует, пусть остаются такими же крепкими, сильными, кто болеет, пусть выздоравливает. Кто, как говорится, находится в каком-то унынии, чтобы это уныние ушло. Ну и дай Боже нам дожить, чтобы у нас мир наступил

наших полетов. Дай Бог, чтобы помогало нам в здоровье в этой ситуации, в которую все равно мы переборим, победим. Давайте за нас. за наши встречи. За будем наших... жить. Будем Можем... жить. Будем жить. Я сказал, уже не было, в моем роду никогда не было с авиации. Коли мій сусід летів на Болгарію і в Карпатах він побачив криваву річку. Мені так захотілося, і з того моменту я все вчився і старався попасти, попасти в авіацію. авіацію. Ну, ми — Довг. Спочатку я поступив в авіаційне училище в Славінській. Відробив три роки Івано-Франківську. Руки баски в Вотіну за того аеропоті. Пробачте такі слова, і це було. Потім, коли вже в третій рік одробив, поступив в інститут. Кіга. В Кіга вже це був перший набор. Коли е, случилася катастрофа Чорнобильська, я сам в Київській області, е, взяв квартиру сюди, щоб е, літати. Ну ще вчився, жінку перевіз сюди, Є? на копака, де е, 77А, це був е, командир наш Снігирь. е, Снігирьов. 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 Снігирьов і другий е, по зампотилу. Кирюк, Кирюк. Да. Нема. Ну, знамя нема. Я підійшов до них, не получилось, они кажутся, я пошел безбородым, потому что я чисто гражданский. Безбородый. Да. И это самое. Он отмолвил. министра я заверил в... Там у міністерстві, щоб він ліве направлення не правив. Прийшло це. Дивити. Ну він не відмовив. І я, чисто, случайно, поїхав у Харькову. Вже перепереводили небеса на. Військового І Я зустрівся і жалко, що нема шамонії. Розказую як є. Іду я і в Богодухові сходить з рейс поїзд. Я бачу, що він у воєнній формі, але ну, я в гражданку. Я його обганяю, э, кажуть, там, що ще треба 3-4 години, треба ждати. Йдемо на автобус. Я до в схожу, а він так вже йде так тихенько, а я вже так, э, чоловік 15, вже вперед. Я точно полковник беру, ну, будь ласка, я вже сьогодні в очі. І ми познайомилися з ним. І я написав заяву, щоб е, на роботу в наш центр е, на Ілінської йде е, касає. Я там написав заяву. Він її зложив, ну і все. Я раз звоню, другий раз звоню, немає, третій раз у нього немає. Ну, думаю, обманули значить немає. Коли е, піднімає його е, жіночка. Я не пам'ятаю, які звати. Каже, зараз Гріорій Федорович восьми трубку. Та я ж тобі сказав, бери документи. Я на сьогоднішній день приїжджаю з документами. Тут же стоїть полковник із Харкова. Корнус. Та це наш тут Треба брати. И я так попал до вас в вашу службу. Ну, Александр Николаевич. Нет, из... Ну ладно, взяли, там Кривой Рог Там Криворог был, все это самое. Я да, имею ввиду, да. в виду. Ну, не будем. Ну, я рассказываю. Мы коммерческие. А я сейчас еще Михайловку перешел. Да, да. Почему? Ну, расскажем, да, да. Мы в основном коммерческие. И, химия, поля обрезкивали. Ну що, що я вам скажу? Благодарен авіації, благодаре все є. І квартира, і машина, все є, і будущее своїх дітей все є. Благодарен авіації. Ну те, що ви, як воєнні, як міколо воєнні, я не знаю, ну, ну да. Ну просто да, авіація, просто боків, авіації, так, благодарен. Спасибо. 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 С Юдмой я встречалась, коллега, да. Благодарен, короче, той, ну и за то, за содружество. Коммерческая авиации. Мы продолжаем, кстати, работать. нас разбомбил там в Днепре. И Кашурников, это самое там, да. Мы двигатели ровно, кстати. Те, что робили на заводах, мы гораздо лучше робим их, чем на заводах в Тюбинске, в Кутаисе. Мы гораздо лучше робим их. Нас навчились робити і лопатки, і компресорами все робимо, все переділимо. Ми робимо, якщо хто зображає, ми робимо дублі два, все в нас мощно. У нас не 350, нас виходить, по мощності нас доходить до 450 лошадок. На Так, да, на так. Да, да. У нас зйомники на прийомники на саме мощності, на валу. У нас все замеряется. Ну, Квинни гораздо умный. Ну, конечно, он прогорел на 2-4 миллиона, не заплатив налоги. Представляю, какие там был... развития. Сейчас он делает лопасти на Ми-8. Поставил винты на Ми-8. И с чехами связаны, да. Ну, короче, такое. Ну, дело в том, что, -то ближе, да, мы уже Это летали что, на ресурс, свои... Ресурс больше или что? В что? В Смысл это Я говорю, ресурс больше или что? В чем смысл? В чем, в чем, именно? В том смысле, что они делают их. Композиции. У нас, у, у, у нас уже у нас лопасти, лопасти, мы, лопасти, мы примотаем лопасти на композиции. Восстав... Фастов, винты сначала из композитов. А потом пошли основные лопасти из композитов. Уже не волны, было обледенительной фастовые. системы. Основные или фастовые? Остальные сначала. А потом основные. Набил Набилов здесь там посидит. А вледенительная а а система убирается, а, токасъемник это все убирается. А что вы имеете в виду? 20 тысяч долларов на мелодзине? А накачка, <свят> лакжироны, это всего <свят> ничего нет. <свят> так что я зашел здесь, потому что за дружбу, да. Принципе мы вот эти люди. Тут же грамоте. Оказалось, что сами такие люди умные.

а кого мы нужны общаться с теми, кто нас, кого мы уверены дружить с теми, кого мы уважаем ну и там можно там еще до утра разговаривать выпивать с теми, кто нас уважает я хотел бы за это выпить и мне понравилось сегодня как раз и к слову может, к этому к нашему празднику пошла говорит, такое у Высоцкого куплет из песни. А это, спасибо за, во, за вот, и за хлеб. Спасибо, говорит, за народ, который с нами живет. у меня так, песенка такая, мне было интересно. Ну да. А, за теперь, нас, а, теперь... а теперь, за юбки взялись. Ну давай. Дружно. Хорошо да? сказал. За нас. Да, я самый молодой среди вас. Так я тень начал самый молодой. Потому что я самый молодой среди вас по летной работе. Вот не слушайте его, это мой однокасник. И вместе мы заканчивали училище. Самый молодой. Самые старый. Да, нарушаем. я самый первый. Не слушайте черного, он обманывает. Не <свят> нет, ладно, Саня. А Все, вы я рад, что вы меня есть. Я авиации у меня путь Я очень, очень, был. Тяжелый был на очень, очень, что не поступил и попал в очень, очень, Спасибо Богу, сыну. Стал инструктором, летчиком. Наставник очень, очень, зону Владимирович, так же? Я. Наставник, да? Я. Все пытаешь, он говорит тебе оно не надо. Если драть, он говорит, что ты не знаешь. Я. Все. Я. Все. Да. Спасибо. А Все. Спасибо вам, друзья. С такими я познакомлюсь позже. Да, да. Здоровья, а миру а вам. Всего вам да, хорошего. И я надеюсь, да. что будем встречаться да. много лет. Здоровья и благополучия. За вас. вам. И стюардессы тоже. Ты стюардесса обязательно. Ну и что же к нам А что да она чудная? Давай. А у меня все. Если чудо, это профессия Это профессия <сос> Меня <сос>. чему <сос>. научили. Я увидел. Нет. не Нет. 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 Мне, Хорошо, как а, ну, Господи, давай, какая давай, какая, умеется, какая умеется, честь! Какая знаешь, честь нам с вами ты все ты здесь ты находиться, ты а? Можешь, да, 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 я тебя да. прекрасно понимаю, но тут не одно. У каждого из этих сидящих мужчин есть Есть тоже боевые подруги. Вот об этом я и хотел сказать. Офицерские а жены много. Да, да, да. Представляешь? Ты представь никуда русского не несут. А кому же еще больше знать, как не надо? Давайте выйдем, да. Давайте боевых да. за, за да. да. нет. Нет. мы еще чего начали? С Да, да, мы да, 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 и выпьем.

покажите хоть что-нибудь. Ну вот. Поэтому еще раз всем желаю. берегите себя, берегите своих близких. Заботьтесь о своем здоровье. самое, самое главное в наше тяжелое время. Ну и какие пожелания? На следующий год без потерь собраться да. с этим же коллективом. Да. У нас в этом год какой-то несчастливый минус три. Вот поэтому желаю всем здоровья, крепкого здоровья. И хочу всех увидеть на следующий год, в этот день, в наш светлый праздник. Преподаватели, наши отцы, авиации. Всем вам огромное спасибо за вашу науку, которую вы нам дали. Ваша влюбленность, передали вашу влюбленность в небо, которое ну, до сих пор, как что-то пролетает, вот где-то Да. От всех нас, от курсантов, вот позвонил ну, наш выпуск, это 97-й год, и у нас тоже есть. 88 88 спешу жить у нас тоже есть мы тоже писали свою летопись в авиации Украины наш послуживец, скажем так, курсант который поступил ты еще правильно который поступил в учебное заведение в свое время он командир эскадрильи в Борисполе. а в данном времени э, летает сейчас в Африке в командировке. Сергей Расторгуев, полковник, на генеральской должности, я думаю, Нет. что да. он и сейчас помогут. Да. Да. Только ну, что -то. пишет, всем привет передает, передает, поэтому за вас, э, за нас. Я всех обозначу, за что тебе спасибо. Всех, да, кто у меня в справочнике написано. Приш... есть люди, которые хотели бы, но не могут. Витя Голубев, у него ноги болят он не может. Шамоня Федорович, тоже ноги болят, он не может. Игорь Петрович тоже да, не может. Шарабей, да, там проблем много. Витя Гоман. Юра Гоман. Гоман? Своим по делам, да. Не смог. Потом Серега тоже там ее и с ваши проблемы звонил. Он говорит, я подумаю, то на следующий день позвонил, говорит, я не могу. Староженко как? Староженко передавал всем привет, я тоже. У него ноги порядка сходить не могут. Сережа Пушко. Серега Тушкова тоже, тоже да, все привет передавал. Это все, которые мне звонили, чтобы я вам передал привет. Вот, он тоже лежать-лежит, ходить не может. Вот. Кто еще Коля Павлов. Коля Павлов тоже -то, ну, он должен был прийти, но что-то заболел. В общем, все передают вам всем привет. Хотели все быть. Все вместе все с нами. Ну, так получилось. Вот. И мне хочется пожелать всем здоровья, чтобы вы по таким причинам не было такого, чтобы вы не пришли, чтобы что-то болит, какие-то там болезни, чтобы все были здоровые. Вот. Всем силы, бодрости, победы нам над оккупантами. И всего вам самого на лучше. Главное здоровье, чтобы вы все были здоровенькие, счастливы по жизни. Вся ваша родня была счастливы. Дети, внуки и так далее. За счастье, за здоровье. Вперёд. На Спасибо. Сергей. Спасибо. Сергей. Спасибо. Спасибо.